Так, народ, Hyundai Elantra, стук с правой стороны. Берем трубу, поддомкрачиваем машину и приподнимаем. Слушаем, стук есть. А стук у нас где? Вот здесь. Возможно, открутился вот этот болт крепления штока. Или хана поворотному подшипнику. В любом случае, вот эту подушку надо менять, потому что вот трещина пошла уже. Вот видите. Вот как-то так.